Меня ударил мой муж. Дал подзатыльника мне. Мы с ним сидели ужинали вчера. Он мне подходит и дает подзатыльника и говорит: хватит чавкать. Насмотришься своих тиктоков, а потом сидишь и чавкаешь. Девочки. Я так переживала, что он догадается, то, что я снимаю видео. Так он хотя бы думает, что я просто смотрю. Но я ведь еще и снимаю.